Лиса и осел. Жил-был осел, как в детской сказке. Имел ослицу и ослят. Гулял по лесу без оглядки, не зря упрямым говорят. И сколько уж его стращали, что полон хищниками лес. Прислушивался он едва ли, опять в лесную глушь полез. А там лиса жила, милашка. Когда увидела осла, прониклась, как же ему тяжко, что другом стать она смогла. Она б могла. Но кто лисе откажет в дружбе? Гостеприимна и умна, скромна, ответственна по службе. Учет гусей вела она. Лисой осел был очарован, в лес потянул он к ней жену. Лиса предстала в свете новом, внимание все даря ему. Она осла превозносила, ослихе дав жевать герань, из своего бокала мило осла поила травкой дрянь. Он ошалел определенно, сверлила дума лишь одна: лиса умна и утончена, ослиха нудная жена. Ну, а жена его, ослица, вкушая сыр, гоняла мух. Мы можем только удивиться, как стал осел с женою сух. Его тянуло в лес, к лисице, она манила блеском глаз. Решил осел с семьей проститься, влюбленный, словно в первый раз. В лесу и общность интересов, и чувств неведомых восторг. Устал он под семейным прессом, и брак со слихою расторг. Ослица приняла смиренно решение мужа, и осла сменил другой осел мгновенно. Но только боль в душе была. Что было дальше? В лес пошел он, себя не мучая виной, надежд любовных глупый полон. Лиса была его зарей. Заря закатом оказалась. Махнув лишь огненным хвостом, осел был для потехи шалость. Ему повесе по делам. Такие, знаете, смешные басни.